Ну, собственно, замена конфеточек. Автомобиль Hyundai Santa Fe Classic. Это газ. Шаровые я менял. Вот эти еще не менял. Сейчас вот это. Конфетки. А почему? А потому что вот что. Все. Взяты на замену CTR. Менять буду на обоих рычагах. С той стороны не стучит пока, но тоже надо будет в скором времени. Сейчас еще попробую монтировку вот эти подергать. На всякий случай. О! Да, он у меня тоже того. Ну да ладно. Это в следующий раз. Вон оно. Блин.